Одне тільки слово викликає страх біль і скорботу. 1418 днів і ночей боролися наші воїни, поклавши на вівтар перемоги найдорожче життя. Понад 40 місяців з червня, 41-го по жовтень 44-го палахкотіла велика вітчизняна війна на українській землі. Вони жили, працювали і кохали під свист куль. Минуло вже 69 років з дня великої перемоги. І є ще ті, хто відчув це на собі. Сьогодні наші герої вже сивочолі діди з усмішкою на обличчях та нескінченним багажем спогадів. А тоді були ще хлопчиками, яким довелося рано стати чоловіками. Скільки років вам було, коли почалася війна? Коли почалася війна. 11. Я учился в спецшколе. Причем в Днепетровской спецшколе, которая была эвакуирована на Урал, в Свердлов. Там был Уралмаш и ремесленное училище. Так ремесленное училище высадили куда-то, а в спецшколу туда увезли, в Днепетровска. И вот там я это поступил в 43 году в спецшколу после седьмого класса. Мне еще и не было 18 лет, начал работать. Значит, работал я, там называли раньше начальник тендера. Ну, по-русски говоря, кочегар на паровозе. Вот я сработал в составе бригады, паровозной бригады. Мы работали вначале по Кавказу, возили воинские шалоны, и потом дальше, значит, когда уже наши войска освободили Ростов, пошли дальше, мы, значит, туда уже водили поезда по направлению на Ростов. Ну и дальше, значит, там мост был взорван, мост этот самый через Дон. Нас уже тогда послали строить мост, понимаешь, я строил мост в 1944 году, через Дон строил мост. У 17 років почав працювати Іван Кондрашов. Спочатку у майстернях, а закінчивши курси, став трактористом. Там Іван Петрович зустрів свою майбутню дружину. Поки йшла війна, вони зустрічалися, а після закінчення одружилися. Любов народжену всупереч війні, вони пронесли крізь усе життя під час пекельних подій Івана Кондрашова двічі призивали до армії та обидва рази вертався додому. Казали, що ще замалий воювати. Згодом все ж таки він став солдатом. Коли призвався в армію, мене направили в Забайкальський воєнний округ. У розкажу. В Забайкальський воєнний округ. ШМАС, там школа младших авиационных специалистов была. Окончил я ее год, вот учились там, окончил на ТУ вторых бомбировщиков, мотористов. Присвоили звание мне сержанта как отличнику. Да, и отправили ну, в разные уголки Советского Союза. И я попал в Московский военный округ. Парадные дивизии Василия Сталина. А в город Клин, где стоял парадный полк на ту-вторых. Дальше, значит, и я там был, меня назначили, ну, был писарем, потом назначили старшиной эскадрильи. Руководил, ну, рядовым со, со, и сержантским составом. После, значит, наш полк переучился Первый в советском союзе на самолеты ил 28 реактивные первый поп в советском союзе ту вторые мы сдали в китай вот в раменске наш поп переучился учились ну, готовились к параду это 6, сейчас скажу пятьдесят 50 извиняюсь сейчас не помнишь, в 49-м, 50 49 году. Парад не состоялся, погоды не было. Вот. И нас перебазировали в, Калинин. А в Калинин стояла парадная дивизия, это Василий Сталин. Вот, кстати, Василий Сталин, после Василия Сталина я же Качинское училище Но я сейчас скажу. После, значит, это мы в клину стояли. Парад не состоялся, нас с Раменского перебросили В Калинин. Вот, на нетверь. А там я подал заявление. Ну, пришло в распоряжение, кто желает учиться в Авиучилище, там или где-то. Я подал заявление в летные училище, Документы пришли и пришли прибыть мне в летные училище для сдачи экзамена. Так Иван Кондрашов в шлях от тракториста до летчика. Поза планово став пилотом и Дмитро Шишкин. Ну, представьте что я родился под счастливой звездой. В шестом классе я заболел корью, болезнь такая, и меня в шестом классе меня оставили на второй год, а мои ровесники дальше начали учиться. Они закончили учебу в сороком году, а раз я закончил опоздал на полгода заболел, я закончил учебу в сорок первом году. я бы закончил учебу в 41 году. А в декабре месяце есть так было в школе такое дисциплина – обществоведение. Ну, представляете, я по физике, по математике, по алгебре по литературе нормально учился. Больших успехов не имел, но нормально а по общественному мнению поставил учительство двойку. Это просто как обращаться с людьми, что рассказывать, про политику рассказывать. Молодой был и психанул. А тут приезжает комиссия, набирает молодежь, комсомол на самолет. Я написал заявление, пойду учиться в аэроклуб. Меня вызвали, прошел медкомиссию я оставил в аэроклуб. Я в 41-м году закончил аэроклуб, летчиком уже стал. Приехал домой 25 мая, 15 мая, а 22 мая началась война. И всех моих ровесников послали в пехоту, куда их девать. А я летчик, меня послали в летную училище. И вот до сих пор живу. 92-й год. Зв'язав своє життя з літаками і Андрій Боцман. Хлопчиком він навчався у Кіровоградському аероклубі. Потім його направили у школу авіамеханіків, яку закінчив у січні 41-го року. Згодом навчався у авіатехнічному училищі, університеті та пройшов курси начальників штабів при Ленінградській академії цивільної авіації. Стан здоров'я не дав змоги Андрію Андрійовичу сісти за штурвал, тому він став авіамеханіком. Когда началась война, Андрей Боцман служил у рідній Украине, под броверами. Войну всю провоевал, закончил его под Кенигсбергом в должности техника звена старшего лейтенанта. Потом в мирное время остался служить там наш э, полк. Я уже потом после войны э, 40... В конце 45-го года был переведен в Западный Берлин. Это дивизия Васи Сталина. 165-й собесниционный полк. Там прослужил, там женился. А, как а познакомился, э, привалил, не знаю, что-то. Она работала старшей медсестрой э, батальон обслуживания, который наш полк на познакомился как-то. І там брак в брат Довго завойовувати майбутню дружину не довелося, адже вони одразу сподобалися одне одному. Зустрічалися декілька місяців і одружилися. Подружжя було разом протягом 67 років. Андрій Андрійович розповів, у чому полягає секрет сімейного щастя. Навіть, уваження друг друга, уступки. Как-то, наверное, притерлись, как говорят, да, на это. Были у нас там, и мы могли там где-то поспорить, где-то на это. Но потом все это отходило. Ну, в житейских условиях кто-то прав, кто-то не прав. Ну, я на это дело всегда как-то реагировал. Миленько, не надо туда-сюда, Ну, и все, и это. прощали друг друга. Были там трения, но это... Прожить все-таки такую на. <кій> а так, на этом вона з простої сім'ї, Воронежской губернії, я міста. Ну, как ми нашли общий міста. Окрім авіації, все життя зігріває серце Євгенію Напраснову. Щасливе кохання. Він досі згадує про першу зустріч з майбутньою дружиною і з блиском в очах. Був такий случай. Я був в училищі, що курсантом був. И меня попросили, чтобы я выступил там на, на собрании. Торжественное собрание было к 7, на 7 ноября. Вот. Большой зал там был у нас, значит, курсанты были там, летчики, все были, понимаешь, там. Ну и я начал выступать. Бойко хорошо начал выступать. И вдруг я встретился, глаза. Увидел глаза. И глаза. И мои глаза слились с этими глазами, и я потерял, дар речи. И, и стою я, и даже не знаю, что говорить. И зал начал уже волноваться, понимаешь, это самое. Ну, потом я, как говорится, собрался дальше, закончил свое это самое выступление, все было прочее, все. А потом, когда стал выходить из этого самого из клуба, из нашего, и опять я встретил эти глаза. И так эти глаза, так сказать, со мной прошли на протяжении 40, 40 4, 46 лет. Четыре года мы, значит, встречались, холостиковали, а потом, значит, мы поженились и 42 года прожили. И вот, значит, сегодня я ездил туда на кладбище, там у меня супруга здесь похоронена, вот, и, так сказать, память о ней осталась самая лучшая, понимаешь. Вот, мы прожили душа в душу, как говорят, 42 года Перш ніж потрапити до міста літаків, пілотам довелося об'їздити півсвіту. Анатолій Штода за роки служби встиг побувати у різних містах Росії Австрії, Білорусії, Угорщини та навіть служив на Кубі. Туди ж перевіз і дружину з двома синами. На острові він навчав кубінських льотчиків. Саме завдяки службі на Кубі, Анатолій Штода реалізував одну зі своїх мрій. Получав чотириста 470 гривень. 170 на себя брал, на продукты, на питание, да? А 300 ложил на книжку. На книжку это в Москве. А получается, машина ГАЗ-24, ГАЗ-21 у стоила всего-навсего 2201 песо. Что такое? Это 300, Песа, да, получается, каждый месяц я откладывал. И получилось, что через полгода у меня уже набралось это полная денежная субсидия, или как она называется. Вы ну, потом приехал в Москву, уже когда закончился срок, полтора года. Я туда прошел, а там только белые. Понимаешь? Я говорю, нет, не пойдет. Надо что-нибудь потемнее. Ну, может, подождите месяц. Вот, говорит, новые партии пригонят машину. Но я туда поехал, выбрал горно-зеленый цвет, такая как военная. Сел и уехал. И уехал не куда-нибудь, а на новое место службы. Після цього Анатолій Штода ще довго служив у різних країнах. А 1974 року його перевели у Бориспіль, де він мешкає і сьогодні. До того, як потрапив до Борисполя, служив на території різних країн і Іван Кондрашов. А 1958 року оселився в Борисполі. Але на цьому подорожі не закінчилися. Я був у 61-му році в, 61 в качестві компенсіна, тобто крестьянина, тракториста був. У нас два летчика всего было отсюда, с Борисполя. Я и Плаксицкий. И о, в 1961 году мы начали летать. Поехали туда. нас нас всего было 80 человек команда. А с нас только с Киевского округа два летчика было. Остальные и три, у нас с гарнизона пять человек выехали, три техника. И их уже никого нету. Ладно, один остался. И вот служил я там полгода на Кубе. С Фиделем обнимался каждую неделю. С Раулем реже. Он не так общительный был. Вот. Что еще? Когда мы плыли туда 18 суток на дизель-электрохолм обе. Взлетел Юра Гагарин. Мы как раз чуть не посреди Атлантического океана были. А когда приплыли туда, нас расквальтировали, Юра Гагарин первый прилетел на Кубу. И я был на приеме у Фиделя Кастро. У меня есть документы, все. И вот когда мы с Юрой там встретились, говорит, вот ну, посол у нас, два посла там были. Я не буду называть фамилию ничего. Вот, говорит, наши летчики нас представили, нас трое было все в рубашках беленьких, как Юра тогда вот слетал, он же тоже там беленький рубашка. Ну, мы обнялись, но я вначале не знал, что он мое Оренбургское училище, а я сам Оренбуржец. Акунчі полк, в якому служив Іван Кондрашов, першому СРСР навчився керувати реактивними та надзвуковими літаками. Іван Петрович 28 років відлітав на реактивних винищувачах, вивчив три ескадрільї військових льотчиків. Потім 17 років відпрацював в аеропорту Бориспіль, створив прекрасну сім'ю, а нині вже тричі прадід. 1962 року завершив польоти і Дмитро Шишкін і почав працювати в Бориспільському литовищі. аеропорту 25 лет заработал сначала диспетчером, потом начальником. Учил диспетчеров, чтобы они грамотно управляли самолетом и чтобы не было столкновений самолетов больше. Ну, а потом кому-то моя должность понравилась. И море его возраст, предложение на меньшей должности. Я став, відказався. І говорю, хватит. я пойду на свою пенсію і буду жити, відпочивати, на рибалку ходити. Андрій Боцман жартома каже, я хоч і не став льотчиком, але пишаюся, що своєю роботою вніс хоч якусь лепту у велику перемогу. 33 роки на різних должностях я працюю. І Тіхніцький, інженерно-техніцький, штабний. Вот. Закончил войну, фу войну, службу. Я в феврале месяце 73 -го года звание подполковник. Вот. И пошел через пару месяцев работать в аэрофлот, в Борисовский обмененный авиаотряд. Там проработал около 27 лет на штабных должностях, инженерно-технических штабных должностях. А он работал до 80 лет, по сути дела. Да, трудовой стаж у меня где-то 60 лет. Вот. Уволился в 2000 году. Ну, от на заслуженому віддусні. Євгеній Напраснов за 37 років служби підготував більше ста льотчиків різних національностей. Довелося побувати у багатьох містах та країнах, познайомитися з різними людьми. Він поділився своїми найтеплішими спогадами. Я вспоминаю совєтській власті. Там був порядок. Может быть, нам что-то и не хватало, понимаешь, поэтому самому мы жили, мы бедновато, понимаешь ли. Но там было лучше. Там была идея какая-то, там была, так сказать, все. И обстановка была. Человек человеку друг было. Мы пели в песнях, понимаешь ли, это самое. А сейчас какая у нас человек? ЧЧВ называют. Человек человеку волк. Тигра лютая. Ну, такая вот вещь. Все, что я могу, так сказать, самое вспомнить, самое лучшее это было... Ну, тогда я и молод был, правда. <laughs> вот такая вот картинка. Ну, а сейчас уже, так сказать, <laughs> здесь коротаю жизнь, доживаем. Как говорят, 3D. Доживаем, донашиваем и доедаем. Вдячный доли за то, что народился и вырос за часы Радянского Союза и Аскольд Брагин. Республики между собой были все, конечно, дружные. Вот. И я сейчас бы прямо хотел бы сказать, что вот сейчас такая обстановка на Украине. Так. Ей было когда-то кино, показывали Георгий, Саакадзе, Вы наверное, его не помните. Вот там отец задает вопрос внуку. Вот, вот возьми, поломай денег. Там мужик ломал, ломал, не поломал. А вот внук поломает, он взял по одной веточке и поломал. Так вот я о чем говорю. Я за единую Украину. Сильную, мощную. Конечно, надо бы дать больше свободы регионам, чтобы они своими средствами распоряжались. Аскольд Якович розповідає, що під час навчання у харківській спецшколі майже усі дисципліни викладалися українською, також рідною мовою відбувалися й покази спектаклів театру імені Франка. Тому Аскольд Брагін не може зрозуміти нинішньої агресії, викликаної мовними реформами. Я скажу, мабуть, пора параби нам треба договоритися між регіонами, між. центром, понимаете, так. Вот это безобразие, которое сейчас творится, оно к хорошему ни к чему не приведет. Ни к чему, кроме драчки и все. Ну, что я хочу сказать? Надеемся на лучшее. Надеемся на лучшее. Думаю, что все образумится, все наладится так. В особенности вы, молодежь. Ваш, вас, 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 вас. Не, не приведи, Господь, я говорю, с 42 -го года хлебнул войну, я знаю, что такое война. Не приведи Господь, да если атомный, это вообще ужас. Как говорил кот Матросский, ребята, давайте жить мирно. Я думаю, пора бы нам, наверное, образумиться, успокоиться и жить. Как говорил Маяковский, я чтобы единым человеческим общежитием, так, чтобы не было разницы. Узбек ли, татары или кто. Ну, думаю, будет лучше все. Дай вам Бог, молодежи, всего хорошего. Наших героев объединяла авиация. І нині вони є гордістю та прикладом для молоді міста літаків. За 69 років світ дуже змінився. У містах виросли хмарочоси, села стали заможнішими, і наші герої постарішали на 69 років. Це вина покрила їхні скроні, але душа і досі молода. Багатьох вже немає з нами, але пам'ять про них залишиться назавжди. Адже ніякі медалі та нагороди не порівняються з тим, що вони зробили для нас, вибороли. Право на життя ми маємо пам'ятати про це не лише 9 травня, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни. Нехай не згасне світло перемоги і зігріває всіх нас, додає сил та наснаги для добрих справ в ім'я щасливого майбутнього рідної землі.